Ну это вам сколько лет? Я хлопушку что ли стреляете? А одеяло ты мне зачем дал? Ты смеешь? Как ты думаешь, зачем тебе одеяло нахуй? Так я могу выйти, чтобы меня не засыпало, что ли? Нет, не засыпет. Что делаете? Эксперименты делаем, нет? Не, вы что, Ты правда лучше. а что там вылетает от меня? Ничего там страшного. Посмотрим, хули не Что Опять ты ведет шаля, блядь. Жень, а да ты это вот кирпич потому что я брошу кирпич вот этот. Надо Подошел, да, дверца сбоку. Нет, нет. Это заебало, нет. Спички подожди, хули, что там, блядь?